Seni gördükçe titriyor yar yüreğim. Seni gördükçe titriyor yar yüreğim. Я родилась в городе Харасу-Базар, в этом прекрасном, живописном, чудесном месте. И мне кажется, что у каждого человека есть какое-то свое место притяжения, куда тебе хочется возвращаться. Люблю Крым за самобытность, за уникальность и за то, что мы здесь все есть. Уезжая куда-то за пределы Крыма, всегда, с самого детства я чувствовала такое странное чувство тревоги, что нет, я, допустим, не защищена, и моя душа немножечко не на месте. Мне здесь спокойно и хорошо. У меня музыкальная семья. Было всем известно, что я буду музыкант. И моему отцу очень хотелось, чтобы я была пианисткой. Ему казалось, что это в любом случае случится, потому что я как вокалист себя никак не проявляла очень долгое время. Тогда был альбом у группы Харасу, где был солистом мой отец. И у них была такая красивая песня «Кемане малды элиме». И как-то раз дома я ходила и напевала, и там такая сложная мелизматика довольно-таки. И мой отец попросил: «Хузым, пожалуйста, спой еще раз этот момент. Давай мы еще раз послушаем». И тогда я поняла, что он понял, и я поняла, что я могу. Мой такой серьезный опыт, что касаемо сцены, это было участие в конкурсе «Татлы-Сес». Тогда проходили кастинги в разных городах Крыма. Пела тяжелую песню в тот момент. Мы так рискнули. С отцом решили рискнуть. Ему хотелось показать, что есть у меня вот это самое что-то особенное, народное. Вот. И тогда впервые я вышла на такую большую масштабную сцену. Благодаря Асия Ханум Сале, которой была наставником, моим наставником в этом проекте, и она очень много мне дала, вложила. Поступила в Крымский инженерно-педагогический университет имени Физия Кубова. Закончила факультет искусств и стала педагогом академического вокала. Это моя миссия. Вот такие у меня внутри чувства, что я всегда связываю это с чем-то очень духовным. Вот есть то, что Всевышний дает человеку талант не просто так. Важны звуки, важно то, что я слышу. И мне кажется, что благодаря тому, что сегодня я пою, и у меня есть возможность выступать на сцене, познавая вот это, музыку и пение, я могу обширно видеть этот мир по-другому. Ne
baktın sen bana, hor baktın bilgen olsam. Любовь к крымско-татарской народной музыке. Наверное, потому что с самого детства очень важно то, что в ребенка вкладываешь, да? Что ему рассказываешь, как ты его воспитываешь. Также мы говорим про крымско-татарскую народную музыку. Тоже считаю, что должно быть в крови эти чувства. Это манера. Когда я начинала уже вникать, интересоваться и спрашивать баба, откуда эту песню ты знаешь? А почему ты именно здесь вот так спела? И он говорил, что, ну, например, твоя Раметля Хартанам пела это вот так. Но еще я услышала это в исполнении Сабрия Ханум Реджеповой. Вот это был такой мой первый музыкальный пример. Это моя мама кубанская казачка, и у нее такой, опять же таки, свой вот почерк. Мне посчастливилось познакомиться и с их творчеством. Красивейшие песни. Одна из моих любимых песен, которая особая для меня, она особая не только для меня, для моей мамы. Называется она «Черноморчик Матенько». Эта песня очень старинная песня, и передала мне ее не только мама, но и бабушка моя, которая, к сожалению, уже с нами нет, и мы втроем очень любили ее петь. Черноморчик Матенько, Черноморчик, вивив мене босую на морозець, вивив мене босую, та й питає, чи є мороз дівчина, чи немає. Чем я горда? Тем, что у меня есть своя особенность, что я смогла сохранить то, что мне дал мой отец, то, что дала мне моя любимая мама. Крымская татарская музыка всегда у меня в душе. Хочется, чтобы она процветала, хочется, чтобы она жила и была слышима для всех, для очень многих людей. Это для меня важно. Круто, что есть не только крымско-татарская народная музыка, а и крымско-татарская современная музыка. Это уже невозможно не хвалить, невозможно не любить. И у нас есть очень крутые исполнители, которые каждый раз нас радуют новыми хитами. И очень приятно смотреть за тем, что это что-то другое. Меня вдохновляют талантливые люди. Меня вдохновляют влюбленные люди. Это очень важно. Меня вдохновляет то, что меня окружает вокруг. Это моя родина, то, где я родилась.